Привет всем любителям нового и интересного. Сегодня мы узнаем факты о животных, которые мы каждый день видим в небе, которые летают свободно, ни о чем не думая. О птицах. Альбатрос может парить до 6 часов, не взмахивая крыльями. Розовые фламинго по своему окрасу совсем не розовые. Форма клюва птицы прямо соответствует тому типу пищи, которую она употребляет в дикой природе. Наибольшее количество желтков, найденных в яйце птицы, 9. Птицы произошли от динозавров. Перья совы адаптированы для бесшумного полета. Перья птицы весят больше, чем ее скелет. Чайки могут пить соленую воду, потому как у них гланды способны фильтровать соль. Вот бы нам такие. Страусы не прячут голову в песок, когда рядом опасность. Этот миф появился из-за мультфильмов. В мире существует 6 видов ядовитых птиц. Думаю, вам понравились сегодняшние факты. Если так, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. И не забудьте посмотреть прошлое видео 10 фактов о стране.